Ай-яй-яй. Давай, давай. Привет, друзья. Чувствуется, что вода немножко уже начинает теплеть. Ну, чуть-чуть. Потому что все равно ноги, конечности не имеют, если долго там быть. Вот, но сегодня, как видите, море по-летнему спокойное, такие волны, нету штормов. Погода была такая солнечная, но дул холодный ветер. Сейчас ветерочек легкий дует оттуда. Это юго-восток получается, да. Ну вот такие пироги. К весне все идет, все цветет, все потихоньку начинает распускаться. На деревьях почки уже набухают. А потом как за одну ночь хук, и все будет зеленым. Вот так. Я водички набрал морской для хозяйственных нужд. Вот. Потому что шторм очень напрягает. Вот. И бутыли разбивает, и все остальное. Вот так. Вот такие прекрасные весенние новости сегодня. Все, друзья, пока. Всем вам весеннего хорошего настроения и духа. Всем пока.